Обычный день, а в ПГУ почетные гости. Короткая экскурсия по аудиториям и прямиком в Центр украинской культуры. Сегодня ему исполнилось три года. Девочки в украинских нарядах, мальчики с аккордеоном на перевес приветствуют всех, кто в этот день присоединился к приднестровским украинцам. После слова ректору. Главное, что у нас не просто звучит украинская речь в университете. Это стало может быть, одним из самых важных таких признаков нашего университета. Международное сотрудничество, сохранение национальных, духовных и культурных традиций, а также развитие украинского языка – это главные задачи, которые ставили три года назад перед новым центром. И он с ними справляется, отметил президент. За эти три года очень много сделали сами украинцы, наши украинцы. И я думаю, что центр еще очень-очень много сделает. И, кстати говоря, я благодарен за то, что мы поднимаем те сторонки жизни украинского народа, которых мы не знаем. Почему? Как? Что? Я не буду говорить по какой причине. Но поднимают эти глубины пласты и показывают, что есть украинский народ. Мои планы на будущее связаны с тем, чтобы помогать и дальше Приднестровью, украинцам Приднестровья, чтобы экономика Приднестровья была самодостаточная, украинский язык был полноценным языком и повсеместно те люди, которые владеют этим языком, могли всемирно им пользоваться. А для этого украинское государство будет делать все возможное. Круглые столы, научные конференции и литературные вечера. За три года Центр украинской культуры объединил практически всех пригистровских украинцев. Так будет и впредь, отметили сегодня. Потому что главное для любой национальности не только говорить на родном языке, но и беречь свои традиции и культуру. Снежана Попова и Вячеслав Полега. ТСП.